Это «Факты Запорожья», и мы продолжаем знакомиться ближе с профессиями горожан. Запорожье – это город, который ассоциируется с проспектом, островом Хортица и, да, заводами. Так что сегодня мы пройдем на один из самых крупных металлургических комбинатов и узнаем, как же все работает изнутри. мы побывали сейчас на участке Стана, вот, побывали на участке Черновой группы, участок промежуточного рольганга и куилбокса, и в сердце нашего цеха это чистовая группа НТЛС 1680. Вот, увидели производство, как выполняют люди свои функции, тяжелые, опасные, но в то же время нужные. То есть СГПТЛ это как цепочка совершающихся событий каждой клетки что-то происходит. Из заготовки величиной в среднем, скажу, 150 миллиметров толщины, да, и выходит полоса, вот мы наблюдали, как производят профиль, толщиной 2,7, это конечная толщина полосы. То есть заготовки в горячем состоянии 150 миллиметров с конечной клетки вышло 2,7 миллиметров, причем со скоростью 8 метров в секунду на выходе с последней клетки. Вальцовщик э, отвечает за распределение обжатия межклетевых зазоров, настройку клетей и выпуск продукции. Нельзя вальцовщика, наверное, как одну профессию рассматривать. Оператор, который с ним работает всегда в паре, как на черновой группе, так и на чистовой группе, это тандем. Это как один человек. Один без другого не будет существовать, не будет производить металл. То есть это заслуга обоих людей. Ариад наш молодой, довольно-таки молодой, в 2014 году, в 2014 году ввели в работу. Занимаемся мы, в принципе, удалением с поверхности полосы окалины, которая остается после прохождения полосы стане ЦГПТЛ. Я работаю, в принципе, не так уж и долго, 19 лет. Люди есть, да, два человека у нас имеются, которые работают больше 25 лет. Здесь, я напомню, агрегат молодой, с 2014 года, в принципе, поэтому здесь люди подбирались тоже. Как и агрегат, тоже молодые. У нас контингент, в принципе, очень молодой. Но ну, ребята, в принципе, толковые, которые э, знают, как обращаться с компьютерами. Самая романтика была, когда настрали. Я же вам говорю: вы просто не представляете, что такое полосу. Брали стропа, пробивали отверстия, и полосу протягивали через все механизмы и узлы. Агрегат очень длинный, сразу скажу. Очень много роликов, через которые происходят перегибы и все остальное. То есть, знаете, вот как бурлаки на Волге, может, помните, да? Вот мы были такими же бурлаками, и мы полосу протянули вручную, но протравили и все остальное. Да, рулон получился не совсем красивый, ну, сами понимаете, но, тем не менее, очень приятные воспоминания в этом плане, хотя было тяжело. На заводе работаю я уже седь седьмой год, Выбрал, так как нравится, управлять такой мощностью. Первые ощущения были, куда я попал. И для чего оно мне надо. <свят> так как я не сразу же мастером. Тут же сначала приходишь, становишься горновым, то бишь лопатой кидаешь, как бы возле жолоба, горячо. А как приходим мы летом в основном ну, после университета, ну, температура на улице 40, а тут... Под 60-70, ну, как бы тяжеловато. Ну, со временем оно втягивается, как бы потихоньку, как по накатанной потом идет. Сначала на горне как бы, обучался, все, стажировался, как бы, заметили, что справляюсь, как бы, есть предпосылки. Назначили потом газовщиком доменной печи, как бы, следил за ну, за печью. Ну, а вот следом мастером оформили, так как карьерный рост, как дорогу, <дорогу молодежи. Ну... Те шесть газочисток, которые мы сделали, позволит, позволили нам достичь не только европейских, не только украинских норм, а и европейских норм по выбросам. То есть мы достигли то, чего еще нигде не получается. Да, мы учитываем то, что вот, делать для себя анализ, почему утром в утренние часы какой-то дым над трубами глафабрики виден. К сожалению, температура. В отходящих газах это процессы температуры, тепловые, присутствует пар, обыкновенный водяной пар. При повышении температуры выше 10 градусов пара над трубами нет. Он полностью растворяется, что у нас вот кроме аглофабрики, вот четырехдоменных печей, по каждым печам тоже проведена существенная реконструкция, это же самое аспирация литейных дворов, модернизация оборудования, то есть на рабочем месте не пыль поднимается, вот там вы видели, да, отдельные. вот наверху, видите, как чистенько, вот там, где шел выпуск, вот крайняя, получается, левая фотография, это идет там выпуск, сейчас закончили, видите, ничего нету, нету над канавами не поднимается дым, то, что раньше было. Закрыта канава, чугунная из нее идет отсос воздуха, всех отходящих газов на аспират. И мы знаем, самое главное, мы знаем свои беды и их недостатки. Вопрос, вот по самый серьезный для нас сейчас, это вопрос мартеновского цеха. Вот они, видите, второй ряд сверху. Это все мартеновский цех. К сожалению, мы, взрослые люди, понимаем, что какой бы ни был хорош паровоз, который топится углем, из него мы соответственно, не сделаем. Что бы мы ни делали, каким мы ни ставили за очистки, как бы мы ни реконструировали только в принципе уходить от, вообще, от принципа сжигания того же самого угля в топке. Только так. Мы прекрасно понимаем, что для того, чтобы сделать эту процедуру по Мартыновскому цеху, по последним подсчетам, где-то полтора миллиарда евро нам нужно для выполнения этой процедуры. Мы готовы. У нас готова документация, у нас готовы люди, мы готовы к этому прийти и начинать работать. Один минус у нас нет денег. И, к сожалению, в нашей не очень стабильной ситуации в Украине с нами не хочет разговаривать ни одна уважающая финансовая сторона не одна.